У нас была попытка незаконно сменить нам руководителя, против которой мы выступаем. Было оказано давление и угроза на руководителя, который написал заявление об увольнении со своей должности. Это совершенно незаконный путь, который недопустим. Когда в стране война, когда еще не побеждена коррупция в стране, оказывается давление на культуру таким образом. Сегодня у нас снимают э, руководителя, завтра уволят каждого из нас. Наш э, коллектив является культурной ценностью Украины. И если сегодня уничтожат культуру, то завтра у нас не будет страны. Ви знаєте, що, на жаль, сьогодні в Україні скритна ситуація і про культуру думають лише в остаточному порядку. Я сам це не хочу, і тому ми запрошуємо на переговори керівника ініціативну групу для того, щоб визначитися наші подальші дії щодо збереження і розвитку цього колективу. Ми хочемо просто донести ще раз е, нашу заяву. Не то, що заяву, чому ми тут зібралися? Е, ми боїмося. Щоб порушилася наша оця от структура. Ми боїмося, щоб ну, Наталія Євгенівна щоб, щоб Наталію Євгенівну э, відсунули від, від е, її обов'язків. Ми, ми, нас влаштовує все повністю. Ми, ми е, працюємо, ми любимо цю е, е, людину угу. і хочемо працювати з нею далі. Сергей Сергеевич, я хочу, чтобы у вас не складывалось впечатление, что в данном случае камень преткновения, почему такая реакция у коллектива, Сам это вы. лично, да, это Сам я. Вы. Вот я не хочу, чтобы у вас складывалось такое впечатление, почему, потому что э, номинально моя должность, у нас творческий коллектив, и от того, кто занимает это место, зависит развитие будущего коллектива. Я с первых дней этого коллектива, создания этого коллектива, с ними нахожусь. Мы все выросли вместе. Мы продолжаем традиции, заложенные нашим основателям, в развитии этого коллектива. И приход нового человека поломает кардинально все принципы, на которых строится жизнь этого коллектива оркестра. На нас уже на протяжении последних. Дело в том, что это творческая единица. Если вы говорите, что вы относитесь, вы хорошо разбираетесь в культуре, вы должны понимать, что для того, чтобы достичь такого уровня, естественный процесс должен произойти. Не меньше 15 лет этот коллектив создавался кадры подбирались индивидуально по крупицам. Почему их говорят, что здесь бриллианты украинской культуры? Вот поэтому нас это очень... Я могу, если речь идет о сохранении, для того, чтобы сохранить коллектив, я уйду. Но мои опасения заключаются в том, что если просто нужно... Сейчас вопрос стоит о том. Нужно просто другого человека поставить на мое место, который уничтожит на корню все вот за что мы боремся для, для того мы боремся за то чтобы э, был сохранен этот коллектив в том виде в каком он сейчас находится просим президента и главу э, уряду помочь нам вмешаться в наш э, процесс и предотвратить развал коллектива